Итак, у кого есть калина и у кого были проблемы с печкой, однозначно узнают то, что сейчас находится в разобранном виде на столе, и что послужило причиной этого. Как несложно догадаться, вот можете видеть, как втулка по оси болтается, что привело к исполнению моей печкой сольной арии, не знаю, там black metal или еще чего, что привело к тому, что мне пришлось ее снять. Помучиться, конечно, но роликов на этот счет в интернете хватает. Здесь, в данном конкретном случае, я хочу рассказать не о том, как снять мотор вентилятора отопителя калины, а о том, что делать вот с этой втулкой. Я объехал почти все магазины в городе, и ремонт электроинструмента и так далее. Несколько лет назад такие втулки, очень похожие на копеечные, восьмерочные, были в магазинах. Сейчас они отсутствуют. Я уже хотел заказать у токаря или перевтулить внутри, вставив другую. Но по счастливой случайности нашел советский электродвигатель. Не знаю, от чего он, как говорится, валялся непонятно зачем в гараже. Ну, в принципе, можно посмотреть. Я думаю, на самом деле много пылесосов, там бытовой техники, дрелей, там еще что-нибудь. Нужно поспрашивать в магазинах, кто занимается. Ну, вот я нашел втулочку. Один в один, точно под мой диаметр. Никакого люфта, ничего не шевелится, нету, ноль. Причем в советское время делали, я смотрю, из какого-то интересного, хорошего сплава. Никак не бронза, которая за время эксплуатации калины, он аж какой-то овальный стала изнутри с неровными краями. Вот. Ну, по высоте не совпадает. С помощью линейки я сейчас лишнюю высоту уберу, и это замечательно встает в родное посадочное место. Единственное, что так как у меня отсутствует конус, сейчас на наждаке я сниму по диаметру, вот сколько на этой шпильке есть, и соответствующий диаметр на этом полукруге, чтобы вот здесь вот они торчали на одинаковую высоту упираясь. То есть эта шпилька самодельная будет в итоге немножко длиннее, но длину я подобрал, то есть на самом деле очевидно вроде кажется, что нужно сточить 4 мм, но на самом деле 2 мм достаточно, потому что эта шпилька в верхней части более широкая, чем конусообразная эта. Конусообразность здесь на самом деле совершенно не нужна, потому что нет движения ротора, ну, оси куда-либо, самоцентровка тут особо не важна, все довольно плотно стоит. Ну, по крайней мере, при эксплуатации посмотрим. Если я ошибся, то, как сказать, буду разбирать дальше. Сейчас я пойду сточу вот это вот на наждаке, сделаю их примерно одинаковыми. Я уже примерил, встает, когда крышка встает, то есть она по высоте заметно, что где-то на миллиметр больше, она до конца не садится. Теперь вот этот недостаток уберем, чтобы не было напряжения на роторе. И, надеюсь, все заработает.